перетащим машину. Дубль 2. А чуть-чуть пониже, второй видео. Нет, смотри, просто угол идет вверх, ты этот, когда с рядом, да, немножко пониже рассредался из этого. Напрямую-то вышел, где на трубу-то залезать. Только на трубу ногу, так хоп, мне так бэм-бэм-бэм. Угу, понятно, все. Мне такой, ну оказывается, бля, убегай, летит, несется вообще просто на всех параграфах вручать, красавец мой, просто мой. А я-то думал, Не дал мне я графа бегу в окно, застрелить. залезу. Я говорю, надо добить, нет, нельзя добивать. Летит вообще злодей, слушай, короче, блядь, побежал дальше-то. Они же ранены. Я говорю, чё, пошел добивать. Подбегаю графу, у него пистолет, автомат направляет, на меня смотрит такой, типа, можно, блядь? Нет, они говорят, ранены друг друга, лечить не могут, пойдем. Ладно, не прикольно. Грустно такой, побежали дальше, блядь. Ножом добивать, что? Мне вот это очень сильно хотел, блядь, мне кажется. Не, нормально, пробовал, вот они уже спелые. Ягода мушкетера. Сюда такие уши выросли козлиные. Может он этот забор дуба сантиметров на 30 пониже, то нормально.